Доброго времени суток, ребят. Как могли понять, в данном видео пойдет речь об устранении скрипа руля. Расскажу я вам конкретно о своем примере, что было у меня. С чего начать? Немножко предыстории. То есть руль скрипел неимоверно. Вообще при минимальном движении руля создавался скрип, который просто резал уши и выносил мозг. Я психанул, в общем, все разобрал. Много раз разбирал вот эту часть, чисто руль снимал, да, то есть промазывал тут все соединения, где вот пластик касается пластика, да, то есть руль конкретно и гитара так называемая. Промазывал там, сначала ВДшкой брызгал, ВДшка не помогала. Потом снимал все, промазывал литолом, солидолом, ну, то есть вот что-то чем-то подобным, не помню точно. Это тоже никакого успеха мне не принесло. Тогда, в общем, я решил съездить на приемку, на авторазбор и взять целиком новую рулевую колонку. Но, к сожалению, рулевая колонка мне не пригодилась, потому что я элементарно не смог просто свою саму колонку, я ее не смог вытащить. То есть я открутил там гайку, которая держит у нас, идет с редуктора на рулевую колонку. В виде хомута там идет крепление такое. Получается, гайку я там отвернул, но руль я достать не смог. Также крепление рулевой колонки я открутил. Много мучился, в общем, у меня ничего не получилось. Тогда что я решил сделать? Я снял полностью руль, снял гитару. Перед этим я достал панельку и вот эти контакты получается фишки, я их расцепил. Фишки расцепил, гитара у меня спокойно снялась. Далее открутил крепление рулевой колонки. Немножко, у меня получилось немножко руль отогнуть вниз. И затем я вот это вот крепление рулевой колонки полностью вытащил. То есть вот эта вот часть, она идет цельная, и она одевается на рулевую колонку. Когда я снял, получается, это крепление, я уже тогда обнаружил, что на рулевой колонке сильный износ, да, то есть там вот прям выцарапало такую кромку, железо об железо терло, и то есть там была прям кромка такая железная. Я эту кромку сначала напильником сточил максимально, да, то есть близко к ровной, чтобы была поверхность. Затем прошелся наждачкой, всю грязь, всю пыль я там протер, вытер, даже обезжиривателем прошелся. Затем я намазал туда кучу литола. И после этого все в обратной последовательности собрал, поставил на место. И вуаля, у меня скрип прошел. То есть вот в данном случае у меня вот такая вот была проблема, и вот таким вот образом я ее решал. У кого-то может быть вот тут вот контакты, там вот латунная шайба идет, которая на сигнал, на массу идет. Возможно, у кого-то она там скрипит, то есть где-то вот тут вот что-то трет. Я же вам рассказал конкретно о своем примере. Надеюсь, что это кому-то из вас поможет. И всем удачи. Спасибо за просмотр. Пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал.